О. Вот вообще он вот так летать должен. Спокойно. Да. Можно грузик сделать на этом сервоприводе, и он в полете можно менять центровку. Да, есть такая тема. да? Есть, да, уже все придумано. На рельсах ездила, там такая гаечка такая большая. Ну, у него кабина здоровая, можно перемещать батарейку. Нормалек. Вот, сейчас правда получше пошел. Вот уже когда аквариум считался, народ фанатеет, даже там вода испаряется время от времени, не знаю, за неделю там литр испаряется. Даже автоматический подлив воды. Блин, за неделю, по-моему, литр воды добавить самому можно. И вот хотят так заморочиться, что вообще как бы ничего не делать. Стоит, что ли, наблюдатель? Ну пускай, господи. Че тебе Вон там жалко? двое стоят, уже давно смотрят. Нет, это на полгорода хватает. Нет, я не снимаю. Что это он такое делает? Ну да. А он через горку может развернуться? Или это... Да. Ну, у него такая более скошенная, да. Вот, ну ретропланер ты видел, да? Помнишь, да, как он разворачивается? Там просто на месте. Этот такой для спокойного более варианта. Ну, у тебя там петли пускай. Да все. Я и на этом могу петлю бахнуть. Что-то снять. Что для Нестерова, в России так называют. Я ее мертвая называю всю дорогу. Давай. Думаю, да.
О, конкуренты. Ну-ну-ну. Обалдеть, вы обалдели. А, они ушли. Увидели, что большой самолет. Сокол какой-то. Бывает, нападают просто. Нападают, да? Нападали, Да, да. Даже Арина видела. Даже на большие нападают? Нет, больших боятся. На большие только орлы нападают. Крупные прям орлы. Ну, такие вот, под 2 метра тоже. Это из перепугу было. Такая косая, прям косая. Ладно, пора бы и честь знать. Сейчас правым разворотом на посадку. Так хорошо снял, но часть крыла в кадр не влезла. Да, это нормально. На таком-то габарите. Все, садимся. Вообще без закрылка катаюсь. О, мастер, блин. Нифига. Мастер. Сейчас Ну, как маэстро. слабо насел.